Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через 5 хвилин. Новые детали состояния здоровья Кадырова-младшего. Журналистам удалось узнать о его самочувствии. Информацию подтвердили источники непосредственно из ведомственной больницы Кремля, где лежит Адам Кадыров. Туда он попал после ДТП в Грозном. Я напомню, что есть две версии страшной аварии. По одной, машина, где находился Адам, с сумасшедшей скоростью мчалась в кортедже и в какой-то момент влетела в отбойник. От удара ее откинуло в ряд других автомобилей, не связанных с кортежем. И погиб один из водителей постороннего авто. По другой версии, Мерседес Кадырова пытался проскочить на красный и просто протаранил автомобиль, выехавший на свой зеленый свет. В этой версии также подтверждают смерть водителя стороннего авто. Кадыров и все, кто был в его Мерседесе, выжили. Адама срочно госпитализировали и доставили в Москву на специальном медицинском самолете МЧС России. И вот теперь, по информации журналистов, сын главы Чечни жил, жив и будет жить. Это пока все, что известно. В каком именно состоянии находится Адам, непонятно. Но вчера кадыровские силовики опубликовали видео, где он гуляет по этнопарку в Чечне, что невозможно. Скорее всего, видео было записано еще до аварии, и сейчас его показывают специально. Адам, мы в Ширабена? Да, Ахмад Сила. Вот уже почти неделя прошла с момента загадочной аварии с участием Адама Кадырова, третьего сына главы Чечни. Происшествие случилось в пятницу, 16 января. Но по официальной информации до сих пор ничего не произошло. Власти Чечни и федеральные СМИ хранят молчание, а разрозненные сведения поступают лишь от телеграм-каналов и независимых изданий. Попробуем собрать все доступные факты, восстановить картину случившегося и разобраться, где версии расходятся. Также обсудим, почему реакция властей косвенно подтверждает, что ДТП было серьезным и что Адам Кадыров действительно сильно пострадал, несмотря на попытки все скрыть. При этом важно помнить, в такой закрытой среде часто разные источники могут вбрасывать противоречивые версии, чтобы запутать журналистов и общественность. По данным нескольких независимых источников, ДТП произошло 16 января в городе Грозном, столице Чечни, на Старопромысловском шоссе, неподалеку от банкетного зала «София». Точное время не сообщалось официально. Некоторые источники указывали на вторую половину дня в пятницу, другие на около 15:30-16 того же дня. Первым новость об аварии сообщил оппозиционный чеченский телеграм-канал НИСО. Это произошло во второй половине дня 16 числа. Спустя несколько часов информацию подтвердили журналисты издания «Кавказ Реалии», Северокавказская служба радио «Свободы» со ссылкой на два независимых источника в Грозном. К этому моменту вокруг места аварии уже заметили признаки чрезвычайного происшествия. Онлайн-карты зафиксировали перекрытие дорог и пробки в центре города. В частности, сервисы Яндекс.Навигатор и Дубльгиз показывали заторы в районе предполагаемого ДТП и республиканской больницы. Скорой помощи, куда, по слухам, доставили пострадавших, обращало внимание агентство. Эти косвенные данные подкрепляют сообщение о крупной аварии. Что рассказывали очевидцы и первые источники? Блог НИС описал о происходящем так. Кортеж сына Кадырова ехал по городу на большой скорости, когда внезапно встретил помеху. В результате машины в колонне начали сталкиваться друг с другом. Сообщалось о множестве пострадавших. По данным НИСО, авария произошла в самом центре Грозного, и 18-летнего Адама Кадырова без сознания доставили в республиканскую больницу, где врачи боролись за его жизнь. Телеграм-канал также утверждал, что у больницы перекрыли проспект и образовали серьезные пробки на трассе из пригородного Аргуна в Грозный, вероятно, из-за спецтранспорта. Уже первые сообщения НИСа звучали сильно. Утверждалось, что состояние Адама было крайне тяжелым. Его было трудно узнать из-за полученных травм. Есть ли пострадавшие, кроме Адама? Здесь версии разнятся, но все сходятся на том, что авария была масштабной. По сведениям «Кавказ Реалия», погиб минимум один человек, предположительно водитель посторонней машины, в которую врезался кортеж. Кроме того, 4 получили тяжелые травмы, включая самого Адама. Оппозиционные источники утверждают, что пострадали около 18-20 человек, в основном члены кортежа. Многие из них отделались относительно легко и позднее были отпущены из больницы. Однако 3-4 человека, помимо Адама, получили серьезные ранения. Это, вероятно, его телохранители, находившиеся в той же машине. НИСО назвал имена некоторых из них – Беслан Каимов, а также братья Шамиль и Апти Ирасхановы. Именно они числились охранниками 18-летнего Кадырова-младшего. Эти люди, по данным канала, также получили тяжелые травмы. В частности, у одного из них подозревали травму спинного мозга. Что послужило причиной этой аварии? Различия в описании причин ДТП заслуживают особого внимания. Версия 1. Адам за рулем и не справился с управлением. Согласно НИСу и некоторым другим источникам, Адам Кадыров лично вел автомобиль, причем это была головная машина кортежа. Колонна мчалась по городу с огромной скоростью, около 160 км в час, когда на перекрестке на пути внезапно возникла другая машина. Предположительно, водитель того автомобиля начал движение на зеленый сигнал светофора, не ожидая несущегося кортежа. На такой скорости водитель кортежа, если был Адам, не успел среагировать, и
произошло сильнейшее столкновение. По данным этой версии, именно ошибка водителя кортежа, возможно, самого Кадырова, стала причиной аварии. Телеграм-канал ВЧК ОГПУ утверждает, что машина, которую вел Адам, на скорости 160 км в час летела в автомобиль, выехавший на зеленый свет. После этого, как писал НИС, у машины кортежа начали влетать друг в друга. Произошел эффект домино, и пострадавших оказалось много. Версия 2. За рулем был охранник. Авария из-за проезда на красный. Эта версия появилась чуть позже. Ее озвучили источники «Новой газеты Европы». По их информации, за рулем автомобиля, где ехал Адам, находился не он сам, а его начальник охраны Аптий Ирасханов. Ирасханов – племянник министра внутренних дел Чечни Аслана Ирасханова, опытный водитель. Однако он, как сообщается, превысил скорость и проехал на красный сигнал светофора на том самом перекрестке Старопромысловского шоссе и улицы Тасуева. В результате кортеж столкнулся с ехавшей сбоку машиной. По этой версии тоже произошло множество столкновений. Несколько автомобилей сопровождения не успели затормозить и последовательно врезались друг в друга. Сильнее всего пострадала головная машина, где был Адам и 3 его охранника. Аптий Ирасханов, как утверждают источники, получил перелом шейного позвонка, у остальных, включая Кадырова-младшего, зафиксировали травмы средней тяжести, не представляющие угрозы для жизни. Сотрясение мозга, ушибы, порезы лица и рук, небольшая потеря крови. Получается, по версии новой, Адам отделался относительно легко. Версия 3. Машина вылетела с трассы без второго автомобиля. Появилось также сообщение, что никакой второй машины не было. Якобы автомобиль Кадырова сам слетел с дороги и ударился о разделительный барьер на большой скорости. Например, источник «Радио Свобода» предположили, что водитель, не уточняя, Адам это или охранник, просто потерял управление на высокой скорости. Однако Новая Европа и большинство источников все же говорят именно о столкновении с другим авто и даже о гибели его водителя. Как видим, в ключевой детали, кто был за рулем головной машины, источники противоречат друг другу. Либо Адам Кадыров лично гнал машину и совершил аварию, либо он сидел на пассажирском сиденье, а правило нарушил его водитель-охранник. Эта путаница может быть не случайной. Наблюдатели не исключают, что разные стороны целенаправленно распространяют разные версии, чтобы запутать ситуацию. Я лично много раз такое наблюдал, когда силовики или источники из какой-либо среды специально сливают дезинформацию для того, чтобы изменить нарратив, который идет по средствам массовой информации. Если принять во внимание статус Адама как наследника власти, неудивительно желание окружения выгородить его. Версия о том, что виноват неопытный юный водитель, бьет по репутации Кадырова, причем не для общественности, на нее а для Кремля, делая его проблемным. Поэтому не исключено, что ближайший круг предпочитает версию про виновного охранника. С другой стороны, оппозиционные каналы могут настаивать, что Адам сам виноват, чтобы подчеркнуть его безнаказанность. Как на самом деле, пока не ясно. И ни одной версии нельзя доверять полностью. Как отметил чеченский оппозиционер Тумсом Дурахманов, у каждой есть свои инсайдеры, уверяющие в ее правдивости. Тем не менее, довольно часто Адам Кадыров действительно был за рулем автомобиля, причем задолго до своего совершеннолетия. Очевидно, молодому подростку очень нравится на быстрых эксклюзивных машинах гонять с высокой скоростью и, правда, еще стрелять из пистолета в воздух, но тут, видимо, обошлось. Поэтому я вполне допускаю и уверен в этом, я думаю, достаточно с высокой долей вероятности, что он лично был за рулем кортежа. Автомобиля, который возглавлял кортеж. На удивление, или наоборот, вполне ожидаемо, никаких официальных заявлений по поводу ДТП до сих пор не прозвучало. Ни пресс-служба Рамзана Кадырова, ни МВД, ни Минздрав Чечни не подтвердили, не опровергли факт аварии. Государственные чеченские СМИ тоже хранили полное молчание. На сайтах телекомпаний Грозный ТВ, Вести Чечни, агентство Грозный Информ, ни слова о ДТП. Причем такая тишина соблюдалась даже спустя несколько дней, когда тема гремела в телеграмме и в независимых изданиях. Федеральные прокремлевские СМИ также во многом проигнорировали историю, хотя обычные резонансные ДТП сразу попадают в сводки. Более того, известные телеграм-помойки, связанные с силовиками, база МЭШ-112 ШОТ на этот раз не выдали ни одной утечки. Это выглядит как централизованная цензура. Видимо, был негласный приказ не упоминать аварию. Такой информационный вакуум сам по себе намекает, что случилось нечто чрезвычайное. Первый и единственный маневр опровержения выглядел довольно нелепо. Вместо прямых заявлений власти Чечни выбрали тактику показать, что ничего не случилось. Уже на следующий день после аварии, 17 января, в телеграм-канале Рамзана Кадырова появился странный пост. Сообщалось, что Адам Кадыров провел совещание с командирами силовых структур республики, и даже приводились кадры этого заседания. Мало того, утверждалось, что Адама наградили золотой медалью за заслуги в повышении безопасности атомных станций за содействие охраны Запорожской АЭС. Но главная цель поста была ясна – продемонстрировать, что никакого ДТП не было. А вот же он, Адам, бодр и работает. Однако этот информационный вброс очень быстро разоблачили. Дело в том, что к видео не удосужились стереть технические данные. И эксперты обнаружили, что ролик был смонтирован аж 15 января, за день до аварии. В метаданных файла прямо значилось совещание Дустум 15.01.2026, где Дустум – известное прозвище Адама Кадырова. Более того, пользователи быстро нашли в Инстаграме фотографии с того же совещания, опубликованные знакомыми Адама еще 15-16 января. На них Адам в той же одежде и окружении, что и
на свежем, в кавычках, видео, выходит, власти выдали заранее заготовленную запись за актуальное событие, что лишь укрепило подозрение. Ксения Собчак в поисках, видимо, нового контракта, ведь как-то Рамзан Кадыров уже арендовывал ее для опровержения слухов, что он при смерти, написала: «Какой плохой антикриз! Ну точно авария, значит», намекая, что столь топорная попытка все отрицать фактически подтверждает факт ДТП, и тут с ней сложно поспорить. О местонахождении самого Рамзана после аварии можно лишь гадать. Известно, что в день ДТП его личный самолет срочно прибыл из Дубая в Грозный. Вероятно, Кадыров-старший прервал свою поездку, узнав о случившемся. Вскоре после этого борт вылетел из Грозного обратно в Москву. С тех пор Рамзан не появлялся на публике, лишь публикуя заранее записанные видео. Официальные чеченские каналы ограничились лишь одним сообщением. Госиздание «Чечня» сегодня, вечером 16 января, опровергло слухи о пострадавшем бойце UFC Хамзате Чимаеве. Дело в том, что НИСО сначала предположил участие Чимаева в аварии, но это не подтвердилось. Чимаев находился за границей, что быстро выяснилось. Тем не менее, власти сочли нужным публично успокоить именно за Чимаева, ни слова не упомянув про Адама Кадырова. Выглядело это странно, как будто спортсмен важнее, чем сын главы региона. На самом деле, такое избирательное опровержение лишь добавило уверенности, что с Адамом действительно что-то неладно. Дополнительный косвенный факт. Двоюродный родственник Кадыровых Мухаммад Али Кадыров оставил в Инстаграме комментарий с пожеланием здоровья Адаму в духе «Пусть Аллах дарует вам долгую жизнь и убережет от лжецов» на странице команды Адама в Инстаграме. Родственники публично не стали бы писать такие вещи без причины. Это еще один штрих, хотя официально авария отрицается. Даже люди из семьи проговорились в соцсетях, что с Адамом что-то случилось. Почему такое молчание? Судя по всему, в Чечне была дана команда заглушить тему любой ценой. Из Грозного сообщали, что силовики буквально прочесывали больницы. Например, проверяли телефоны медперсонала той республиканской больницы, куда привезли Адама. Врачам и сотрудникам пригрозили наказаниями вплоть до последствий для их семей, если информация утечет. К вечеру 16 января, по данным СМИ, больница скорой помощи в Грозном была закрыта для посетителей и новых пациентов. Дороги к ней перекрыты. Такая секретность напоминает сцену из фильма, но в Чечне это реальность. Все указывает, что для власти Чечни происшествие стало чрезвычайным происшествием, и они старались его скрыть как могли. Однако в современном мире нельзя спрятать все. Данные радаров, записи на картах, посты в соцсетях и инсайдерские утечки сложились в общую картину, которая просочилась наружу. Практически сразу после ДТП пострадавшего Адама Кадырова решили отправить на лечение в Москву. Уже вечером 16 января из Грозного вылетел специальный самолет Ан-148-100ЕМ МЧС России, оборудованный как летающий госпиталь. Этот борт способен перевозить тяжелых пациентов и оснащен 6 медико-эвакуационными модулями. По данным Flightradar 24, рейс вылетел около 19:37 и сел в московском аэропорту Внуково примерно в час ночи. Независимые СМИ отметили, что столь экстренно поднять санитарный самолет могли только ради действительно важного пациента. Им, по всей видимости, был Адам Кадыров. Почти одновременно с бортом МЧС из Грозного в Москву отправился самолет Airbus ASCG-319, бортовой номер RA-734-17, личный лайнер Рамзана Кадырова. Он прибыл в Грозный из Дубая тем же вечером и, видимо, доставил самого Рамзана или необходимых специалистов. Около часа 40 ночи этот борт приземлился во Внуково. Получается, от момента аварии до госпитализации Адама в Москве прошло менее суток. Но теперь самое интересное, что сейчас с Адамом Кадыровым, где он находится и что с его здоровьем. Официальное место нахождения Адама Кадырова, естественно, скрывается, но журналисты вычислили вероятную клинику. Несколько источников, чеченские оппозиционные каналы и блок ВЧК УГПУ сообщили, что Адам был госпитализирован в Москву, в Боткинскую больницу, одну из крупнейших клиник столицы. Более точно, в 9-й хирургический корпус МНТК имени Боткина, который специализируется на экстренной хирургии и имеет отдельное VIP-отделение. По словам инсайдеров, Кадыров-младший помещен именно в специальный блок, куда доступ строго ограничен. Требуется разрешение на самом верху. Ранее члены семьи Кадыровых уже лечились в подобных закрытых VIP-отделениях этой больницы. Косвенно эту информацию подтвердило наблюдение. В ночь после ДТП над Боткинской больницей очевидцы заметили кружащий медицинский вертолет. Вероятно, он перевозил пациента с прибывшего с самолета на вертолетную площадку больницы. Сама территория больницы в те дни привлекла внимание. Журналисты описывали, что у корпусов дежурят люди из Чечни, но делают это скрытно. Например, стоит машина с чеченскими номерами, где сидят крепкие молодые люди, периодически сменяющие друг друга. Никакого явного оцепления или россыпи охранников, все максимально ненавязчиво, чтобы не привлекать внимание. Тем не менее, 9-й корпус Боткинской, по словам очевидцев, выглядел необычно. Свет в большинстве окон там потушен, словно этажи выведены из эксплуатации, а на мансардном 4-м этаже, наоборот, горит свет. Именно там и лежит пациент. Близко посторонних не подпускают. Еще на подходах спрашивают цель визита и просят удалиться. Такие меры безопасности подтверждают. В больнице действительно находится особо важный больной. Состояние Адама Кадырова. Самый загадочный вопрос. Насколько серьезно
серьезно ранен сын главы Чечни. Официально, как уже сказано, информации ноль. Неофициальные данные весьма противоречивы. Изначально преобладали сообщения более алармистские. В первые часы после ДТП источники говорили, что Адам был в тяжелом критическом состоянии. Его ввели в медикаментозный сон, или он сам находился без сознания, и поместили в реанимацию. Кавказ Реалии со ссылкой на свои источники вечером 16-го сообщала, что Кадыров-младший без сознания в реанимации. В больнице перекрыты все дороги. Moscow Times, русская служба, писала, что состояние тяжелое. Его еле узнали. Вокруг больницы пробки и оцепления. Эти же сведения подтверждались каналом НИСО. У Адама якобы серьезнейшая травма головы, лица, возможно, внутренних органов. Можно вспомнить, что и телеграм-ЧК ОГПУ сразу после аварии классифицировал его состояние как тяжелое. На следующий день появились более оптимистичные для Кадырова оценки. Уже 17-18 января некоторые источники начали утверждать, что жизни Адама ничего не угрожает. Например, НИСО вечером 17-го выпустил сообщение, что травмы оказались не столь критичными, как думали. Адам жив и, по всей видимости, не станет инвалидом, то есть восстановится. Кавказ Реалии также сообщил со ссылкой на свои источники, что Кадыров-младший пришел в сознание еще в Грозном перед отправкой в Москву. А через несколько дней, уже сегодня, 21 января, издание агентства со ссылкой на информаторов, близких к администрациям федеральной и чеченской, заявило, что Адам пошел на поправку. То есть инсайдеры от власти хотели донести до публики, что с наследником все уже лучше. К этим заявлениям, правда, остается много вопросов, учитывая, что власти ранее все отрицали, а в их анонимный слив о выздоровлении довольно трудно верить безоглядно. Я вам приведу один хороший пример. Кадыров-младший действительно попал в ДТП, он действительно находится в больнице, и его нельзя показывать. То есть сливаются не только вот эти видео, сливается еще, вы знаете, какой-то из телеграм-каналов сегодня слил то, что типа у него все нормально, он пошел на поправку, типа все хорошо, ему и не надо было вообще-то в больницу ложиться, ну типа доктора заставили, он сам не хотел, там, типа и не особенно нуждался, вот, но доктора заставили. И вот, ну это все, конечно, все замечательно, если бы спустя там 4 дня после этого ДТП или там 5 дней после этого ДТП нам бы просто показали живого и здорового Кадырова младшего. Но его никто не показывает. То есть нам показывают вот эти консервы, опять же консервы плохо снятые, неубедительные никому. И чем больше они этих консервов сливают и чем больше они выдают в телеграм-каналы со ссылкой, кстати, даже вот последняя информация была, которую я вам процитировал, ссылка была на администрацию президента Российской Федерации. Вот. Тем больше, тем меньше мы им верим. Чем больше женщину мы любим, тем меньше, ну и так далее. Так что, в принципе, это, конечно, цирк с конями. Вот. Они доказывают, кстати, что они ишаки кавказские, потому что у них, как выясняется, абсолютно они не умеют работать с файлами, с интернетом, с компьютерами, то есть они сливают все свои файлы с метаданными, которые их же и выдают. То есть, на самом деле, взяли бы, наймите какого-нибудь там, я не знаю, айтишника из, там, я не знаю, из средней школы, да, там, я не знаю, пацана какого-нибудь 16-летнего московского или петербургского, который вам объяснит, что такое метаданные. Вот, если у них в этой огромной республике, значит, которая надувает щеки и изображает из себя, значит, там, пуп земли, нет ни одного айтишника, который понимает, как надо выкладывать, то это, кстати, многое говорит о режиме Кадырова. Также говорят о том, что у медицинского персонала больницы, в которую госпитализировали Адама, проверяли мобильные телефоны. На следующий день после ДТП, в котором пострадал Адам Кадыров, посетила группа полицейских эту больницу. Силовики проверяли телефоны медицинского персонала, а также пациентов и угрожали неприятностями при обнаружении связи с блогерами или журналистами. Об этом сообщает Кавказ Реалии со ссылкой на свои источники. А они боялись, что кто-то там из врачей может слить каким-то Z-блогерам фото или видео того, что происходит с Адамом? Ну да, конечно, они, естественно, боялись. То есть это они как раз понимают. Они понимают, что мы живем в 3-м тысячелетии, что у каждого есть смартфон, и что на каждый смартфон можно снять что-то и потом выложить это в каких-нибудь сетях или даже просто продать каким-нибудь западным службам. Потому что это можно продать западным службам, это можно продать, кстати, в какие-то средства массовой информации, заработать на этом кучу долларов, потому что тема продолжает интересовать, тема горячая. Вот, и, так сказать, люди понимают, сколько
как дорого стоит эта информация, и поэтому вот это они понимают. Они понимают, что надо, так сказать, всех проверять, доверяй, но проверяй. То есть если вы будете доверять даже своим, то вас все равно предадут, и все равно эти данные сольются. Потому что, то, что мы уже даже знаем, вот помимо того флайт-радаров, там помимо перемещений, значит, самолетов, которые скрыть невозможно, вот это от них не зависит, и поэтому это мы обязательно знаем. Но когда там они кладут в какую-то больницу, ведь туда же ходят чеченцы, а там есть персонал в этой больнице, вот, и так далее, и тому подобное. И особенно вот та больница, про которую вы рассказали, это их местная краевая больница. Там, кстати, нет ни одного доктора, то есть там лечить никого нельзя, то есть там просто стоят койки какие-то, его можно было там положить, но, как вы сами понимаете, когда понадобилось лечение, его увезли в Москву. То есть в Чечне в этом смысле нет медицины никакой, даже на таком уровне. То есть если надо кого-то лечить, надо везти либо в Москву, либо в Дубай. У них другого уровня, кстати, нету. Это, кстати, говорит об их развитии как пупы земли. Но что интересно, эта авария произошла в самом центре Грозного в пятницу, и, как мы знаем, есть и пострадавшие, и даже есть тело простого водителя, вообще просто неизвестный человек. А почему тогда не регистрируют эту ДТП? Вы такой наивный вопрос задаете, Анастасия. Но если человек умер, значит, должно быть расследование. Это должно быть расследование в Украине, это должно быть расследование во Франции, это должно быть расследование в Соединенных Штатах Америки. В Чечне никакого расследования, там расследование производится тогда, когда это нужно Рамзану Кадырову. Вот если это нужно Рамзану Кадырову, тогда будет расследование. Тогда, значит, невиновного, например, человека из России, Никиту Журавеля, затребуют в нарушение Уголовно-процессуального кодекса и Уголовного кодекса Российской Федерации в Чечню, и там его будет избивать этот самый сопляк Кадыров, младший. Вот такое расследование они могут делать. Когда у них есть какие-то чеченские оппозиционеры, тогда маму, больную чеченского оппозиционера, можно поехать и выкрасть в Нижнем Новгороде и завести расследование, и ее посадить сначала там на несколько суток, потом на несколько лет, и потом в тюрьму на много лет. Вот такие расследования у них есть. А расследования против Кадырова и расследования, в которых замешана семья Кадырова, даже не мечтайте об этом деле, даже в кошмарном сне вам не должно это присниться.